Милстрой, привет! Мы решили принять участие в твоем конкурсе, так как 20 октября у нашего тренера сгорел дом. Там произошло... Если булыжник тоже мыло отправьте. Да. Он бежит нахуй больше, чем гелик, наверное, 6/6. Поэтому сейчас мы покажем то, чему она нас научила. А они, получается, что, сделали, типа, ну, какие-то там элементы гимнастические, да? Ну, что научил тренер